Вспомним всех поименно. Горем вспомним своим. Это нужно не мертвым. Это надо живым. Начертано слово «Победа! Победа!» Черный камень, что ж молчишь ты, черный камень? Разве ты хотел такого? Разве ты мечтал когда-то стать надгробьем для могилы неизвестного солдата? Черный камень, что ж молчишь ты, черный камень? Мы в горах тебя искали, скалы тяжкие дробили, поезда в ночах трубили, мастера в ночах не спали, чтобы умными руками, чтобы собственную кровью превратить обычный камень в молчаливое надгробие. Разве камни виноваты в том, что где-то под землею слишком долго спят солдаты, безымянные солдаты, неизвестные солдаты? А над ними травы сохнут, а над ними звезды меркнут, а над ними кружит беркут и качается подсолнух, и стоят над ними сосны, и пора приходит снегу, и оранжевое солнце разливается по небу. Время движется над ними. Но когда-то кто-то в мире помнил имя неизвестного солдата. Ведь еще до самой смерти он имел друзей немало.
ведь еще живет на свете очень старенькая мама. А еще была невеста. Где теперь она, невеста? Умирал солдат известный. Умер неизвестный. Однажды мы вас потревожим во сне. Над полями свои голоса пронесем в тишине. Мы забыли, как пахнут цветы, как шумят тополя. Мы и землю забыли, какой она стала земля. Как там птицы поют на земле без нас. Как черешни цветут на земле без нас. Как светлеет река и летят облака над нами без нас. Через года помните о тех, кто уже не придет никогда. Помните, не плачьте, в горле сдержите стоны, горькие стоны. В памяти павших будьте достойны, вечно достойны. Хлебом и песней, мечтой и стихами, жизнью просторной, каждой секундой, каждым дыханием будьте достойны, люди. Покуда сердца стучатся, помните, какую ценой завоевано счастье. Пожалуйста, помните, песню свою отправляем в полет. Помните, а тех, кто уже никогда не споет, помните. Детям своим расскажите о них, чтобы запомнили. Детям детей расскажите о них, чтобы тоже запомнили. Во все времена бессмертной земли помните. Мерцающим звездам, ведя корабли, о погибших помните. Встречайте трепетную весну, люди земли. Убейте войну, прокляните войну, люди земли. Мечту пронесите через года и жизнью наполните. Ну а тех, кто уже не придет никогда, заклинаю, помните.